Кіровограччина це ранкова кава, друзі. Ми сьогодні говоримо не тільки про те, як святкувати новий рік, як відходити вже від нового року 1 січня, а ще й про те, як себе, скажімо так, розважити і що цікавого побачити в нашому місті під час наших новорічно різдвяних канікул. Саме тому до нас на гостьовий диван завітали. Микола Копайгора, український митець та Олександр Кір'янов, музикант, які власне і розкажуть про те, що заплановано на 10 січня. Добро Доброго, вам ранку. Ранку. Доброго ранку ранку так. Знаємо, що 10 січня у вас цікавий за. В отделе искусств будет моя персональная выставка, которая называется Лики. Значит, почему она так называется? Потому что она включает в себя инсталляцию, отражающую переход меня как портретиста в определенной степени отражения человека. То есть, когда портретист, быстрый портретист рисует портрет, он настраивается на какую-то определенную волну передачи. То есть портретист рисует не только внешность, это делает фотоаппарат. Портретист отражает больше какое-то внутреннее содержание человека. То есть нужно в краткие сроки, в кратчайшие сроки, передать нечто большее, чем внешность. И если это получилось, это удачный портрет, он нравится и так далее. И вот, как бы работая долгое время таким образом, я очень сильно утомлялся от общения с людьми, потому что люди менялись очень быстро. Если угу. работаешь на море, перед тобой проходит в день иногда там, 10 человек, иногда 15 человек. Очень сложно угу. работать. И мне нужно было как-то абстрагироваться. Я придумал себе такую игру, как рисовать лик. Угу. И вот, рисуя этот лик, я нарисовал много рисунков. И конечным фактом этого рисования у меня получился портрет из этих рисунков предваряющих портрет я отобрал определенное количество и вот теперь делаю какую-то определенную зону, которая позволяет э, почувствовать этот переход. То есть я действительно вот э, ощутил переход внутренний переход, и хочу показать его, и надеюсь, что вот мои зрители, если они придут на эту выставку, они ощутят тоже этот переход. Цикаво, даже рассказываете, но хотелось бы подивиться. Я знаю, что да, у вас сматки... є собою да, фото вашей есть с собой Да, фотографии есть, но там нет ни одной фотографии из этой инсталляции. Там есть просто фотографии моих работ. Ну, хотя бы познаем, будут на вашей. Да. Вот, да, некоторые работы из тех, которые я принес в студию, они будут на этой выставке. Ну, тоже давайте переглянем. Да, мы разумели, про что мы говорим, не можно говорить про образотворческое а, искусство и не поди... То будут у нас фотографии или нет? Ну, есть, есть такие поводы, когда говорят об искусстве и не видят его. Це другий мистецтва. Це політика. Ага, то вже да. політика. Скажіть, будь ласка, поки там роз'яснюємо ситуацію. Якщо там є деякі проблеми, давайте ми поспілкуємося давайте. А, про виставку. Тут написано перформанс інсталяція. Такі Зараз часы, дуже багато такі, жартів є з приводу того, ага. що таке перформанс, що таке інсталяція, ну, чи можна їх э, поєднувати. Мені, Мені повезло з у бывшего президента Союза художников России, у академика Эдуарда Николаевича Дробицкого в Москве. И, собственно, концепцию перформанса и инсталляции вот с юности мне дали понять, что это такое. Но это все очень просто. Перформанс – это слияние стилей. А инсталляция это просто построение какой-то структуры, не просто висят картины, они будут как-то странно висеть, вот, скажем так, ну грубо. Угу. А мы стоят Да, maybe, и инсталляция, Да, инсталляция, это если мы сейчас с Сашей встанем, например, там вот, вот в какую-то позу, это будет инсталляция. А перформанс, если мы, например, будем не только пить, но и танцевать. Так, а что вы будете власно, роботы с гитарами? Просто интересно, до чего нам ну, треба готуватися? С Александром в студию вдвоем с гитарами, потому что вот э, перформанс начинается с того, что э, поскольку я пишу музыку, пишу песни мы будем играть какую-то музыку, может быть песни для того, чтобы картины воспринимались более легко. То, это будет муз музыка и картины. Музыкальное сопровождение авторское музыкальное uh -huh. сопровождение картин вот именно вот в этот день в 19.30, в 10 сечня, января, будет вот именно вот этот процесс. Это называется вообще на самом деле День открытых дверей библиотеки Чижевского, если не ошибаюсь. Вот. И в рамках этой программы будет вот эта моя концептуальная, не знаю, там... Инсталляционно-перфоменсная да. акция. Да, да. Вот Хорошо. Ну, да. я так разумею, что музыка будет повязана и с вашими работами эмоционально, атмосферно. И нам Мы підказывающим... попытаемся построить атмосферу, в которой вот зритель ощутит нашу, наш, мир, который мы желаем э, всему сущему. Прекрасно. Нам подсказывают, что, в принципе, мы можем выставить деякі светлины уже на экран и побачить, власне, вот, ваши вот, Эта роботы. картина, она называется «Голод». Она посвящена жертвам Голодомора. Такая печальная так, тема чуть-чуть. Да. Так но так. вообще, в принципе, как бы ну, жизнь. это да. э, работа, отражающая суть Дохи столицы Катара. Я там как бы жил и работал, преподавал живопись и музыку. И как бы вот эта э, работа, она венчает... Период. Э, э, ну, бы, э, бы, э, период, да. Это У меня, у меня была, была выставка, называлась она там Доха Байнайт, Доха Ночью. И как бы это попытка отразить в этом портрете саму концепцию Дохи. То есть это европейская женщина с восточным характером. Интересно, поеднание женщины. Да, женщин. вот это музей восточных культур. Значит, очень интересное место. Это э, самый серьезный. Ну, это на самом деле, собственно, я не рисовал не музей, а отражение в воде. То есть там вообще интересно расположен город. То есть, вот там вдали мы видим э, западный центр. Это пятый сейчас в мире по развитию западный центр во всем, на всей планете. А э, сам Катар был ничем. Это была очень такая захолустная страна до тех пор, пока не нашли нефть. И вот буквально взрыв технологий, взрыв... Э, культуры. И вот, да, и вот эта вот пирамида вдалеке, она называется Музей исламской культуры. Uh -huh. Это уникальное здание. Оно архитектурно построено, немыслимо интересно. И, да, в общем, вот это, если я сейчас... Ага, вот ну, это политическая как бы такая картина. Это еще 90-е годы. Там, видите, написано «Голосуйте за Зайко, за Сугриняка». В общем, за «Арены и задворки» называется эта картина. Так. Так, это называется "Вальпургиева ночь". Да, Вальпургиева ночь, вот, скажем так, иллюстрация к Фаусту. Вот эта работа будет на выставке. Круто. Скажите, пожалуйста, в какие техники вам mm -hmm. больше, скажем так, творится? в технике, отражающей реальность. То есть для, для, для... Вот это музей, это называется «Костел Святого Мартина». Эта работа написана с натуры в Варшаве. причем вот это... А это старовка. Старовка, вид на по-моему, святой Анны, этот костел. Причем интересно, когда я писал эту работу, меня обступило большое количество польских детей. И вот один из мальчиков, он прямо носом в палитру лезет, а девочка его со спины «Уважай!» Уважаю, думаю, вот какое уважение к людям искусства. А потом приехал к поляку, у которого тогда остановился. Он говорит: так оказывается уважает по польски это осторожно. Вот эта работа называется "Казань, которой больше нет". Вот то здание за фонарями его снесли построили там отель имени Шаляпина. Вот как бы на картине это здание осталось. Вы много подорожуете. Это воспоминания о Генте. Ну, как бы так жизнь складывается. Не то, что я там вот куда хочу, туда и поехал. Так не бывает. есть да. Творчество бывает там, где вам необходимо да, это Северный трон, эта работа тоже будет на выставке. Это очень интересная техника. И это тоже э, такого же рода техника. Это на глянцевой бумаге акварель с э, поскребыванием, э, с, пред, с последующей там, лакировкой. В общем, интересная техника. Достаточно. Угу. Так, это, это называется э, флейта Кришна. Есть такая концепция в Бхагавадгите, что женщина – это флейта, и мудр тот мужчина, который умеет в ней играть. Угу. Угу. Да, очень интересно. А вот это, значит, триптих, это часть триптиха, значит, это посвящено Крыму, Тарханкуту, Черноморскому, в общем, как бы тому месту, которое я очень люблю. Дуже красивое место. Масты. Вы да. рассказывали про Дуже те... різнопланово. Так, дуже, дуже, різнопланово, дуже І ви розповідали вот. про те, що портрети э, ви малювали досить швидко. А вот зараз ми э, дивимося на ці роботи, які зараз тільки що були представлені, і складається враження, що ви просто, не знаю, місяцями певно Просто ходило. живете ну, біля Мольберту, да? Ну, на самом деле, вот умение уміння схватити... Э, ну, буквально в смысле слова, схватить человека – это э, очень сложная Умение, которое развивается немыслимым трудом, потому что я много времени провел, несколько лет провел в Житомире, в центральном гастрономе, там была такая кофейня, и там большой поток людей. Вот уме... участь схватывать. Когда ты вот на... вот умеешь это делать, тогда, собственно, ты делаешь портрет. Потому что и этот портрет делается вот методом быстрого шаржа. То есть ты схватил, отступил, схватил, отступил. Я думаю, что если ты начинаешь замыливать, вылизывать, теряется суть. Дуже так. цікаво, дякую, що перейдемо до музики. А, я думаю, да, оскільки у нас залишилася буквально одна хвилинка, навіть менше. Я думаю, що давайте це буде такий короткий музичний дарунок, якщо ми встигнемо це зробити, да? Коротко знаю, успіємо, для всіх не, кіровоградців. Будемо дуже сподіватися. Давайте спробуємо. Ну хотілося б, давайте ну, щось покажу, подаруємо. Якщо минути, то, ми, то ми пісню пісню за не будемо. Ну, хоча б куплет. Ну, добре, давай. Ж ти бабцю злізла з возу, як з лозду з'їхала кума, нема не втомного морозу, коли прийде до тебе зима, чому ж ти сидими в кюветі, чекає, мабуть, що любов прийде кохання на розсветі. Твою не телекро, бабцю на тебе чекає дід Мороз, так не буває, планка западає, гудбай, бабцю, гудбай біля ти на твій паровоз. клас. дякуємо вам дуже. Тепер щоб хотілося чесно кажучи поспілкуватися про ваші вірші. Але я думаю, що це можна зробити чужасно, 10 січня. 10 нагадаємо, січня. о 19 годині 30 хвилині. Правильно, да, всіх приглашу будете спілкуватися, будете давати відповіді на всі питання, які можуть кого святкувати. Лена, Дарія, спасіба большое. Дякуємо, дякуємо вам. Чудовий гостєвий майданчик. так, ну що ж, а ми рухаємося далі нашим ефіром передсвятковим і сподіваємося, що вам з нами цікаво.